Запорожье за примерами подобного права без предела ходить далеко не надо. У нас есть и свои, да, дело известное Пономарей. У нас, да, в нашей же области был тот же Половский маньяк. Да, как недавно, у нас в Запорожье живет человек, который 8 лет, да, Максим Дмитренко, который 8 лет отсидел ни за что. Мы не хотим, чтобы в нашей стране было подобное. И хотим, чтобы право, закон лавенствовало.